Как, ну, так случилось так, что вы сейчас не на работе, не дома, а вот в супермаркете испачкали кто из тележками? Мой сын, э, курсант, учится в медицинской академии по войск. Ну, находится сейчас на одной из границ с Россией. Ситуация у них очень нелегкая, мне хочется ребятам хоть чем-то помочь. Я увидела в новостях, как люди помогают в Житомире, как в других регионах. И мне тоже захотелось чем-то помочь. В принципе, можно отказаться от работы, не поработать на благо. Им тем более я знаю, что они сейчас в очень нелегкой обстановке, ситуации. Ребята нуждаются и в еде, и в дополнительной одежде, как нижнее белье, потому что нету всех условий. Вот. И нет медикаментов. Ребята многие в палаточных городах спят, будем говорить, практически на земле. Организм молодой, но он все-таки не железный. И поэтому я попросила своих друзей, и они откликнулись на помощь, что в организации этого мне помог и мой брат, и рекламное агентство, которое напечатало эти же флеера, эти же плакаты, эти майки, соцсети, телевидение, газеты, все подключились. Служба доставки, деливери, там хозяин Олег, приватный предприниматель, согласился бесплатно за свои средства доставить ребятам в часть все, что мы соберем, вот эту помощь. Что рассказывает сын, что в его смс, что в его фотографиях, которая он вам Он ничего не говорит, он говорит, все будет хорошо, мама, не переживай, у нас все отлично. Но материнское сердце не обманешь. У меня сердце постоянно болит, я чувствую, что ребятам там очень трудно, они нуждаются в нашей поддержке. Понимаете, и хоть вот так как-то чем-то помочь им. Ребят много в Донецком отряде, в Луганском отряде где раскиданы все наши ребята, это чьи-то сыновья со всей Украины, не обязательно это Запад, это Восток, ну, но это наши дети. Думали ли вы раньше, что можете оказаться в такой ситуации, в такой эмоции? Нет. Нет, никогда не думала, что так в жизни получится, что я буду переживать за сына, чтобы ходить в церковь молиться, чтобы не было только войны. И ребята вернулись все домой, все, понимаете, мой сын, другие, другие военнослужащие. У каждого есть семья, жены, дети, которые за них переживают. Я просто представляю состояние вот это, потому что мое сердце не на месте, просто не на месте. Сын почувствовал, что вы были чуть не готовы его забирать, а что он вам ответил? Да, я звонила сыну, писала о том, что я готова сесть и приехать за ним, забрать, увезти, спрятать. Сын написал мне такую смс, потому что ну, он не может так общаться по телефону, что мама, я сюда приехал с ребятами, я с ними и уеду. Я никогда не оставлю и не предам никого. Ну, я горжусь за него, знаете, вот очень горжусь как реагируют люди, что приносят, насколько быстро это все происходит? Даже не ожидали, что настолько быстро люди реагируют. Многие ну, знают меня, многие знакомые, передают другим знакомым. Люди сами Предлагают свои услуги, помощь, раздачи листовок, агитации, чтобы доносить, потому что акций существует много, и каждый уже, когда подходит к нему с этим флаером, ну, на это реагирует, каждый пословит. А мы пытаемся людям объяснить, что это для нашей армии, что мы поможем ребятам, хотим им помочь. И люди реагируют хорошо. Ну, есть и исключения, конечно, но их единица.